совершенства, совершенного предела. Неуязвимость утопает во втором из хрусталя. Ты знаешь, сколько я искал, как неумело в чужих мне лицах отражение себя. Тяжелого недуга и недосказанность из миллиона слов. Я, выжимая ум, давлю на время суток, пытаясь трактовать психоделичность снов. Ноябрьское действие тому причина, и пару встреч в обледенелом декабре тебя заметил, и былая мозговая сила паковала чемоданы с ухмылкой на лице. Неиссякаемая мощность духа утонула. Припоминаю, кажется, в шестом из хрусталя. А я смотрел напротив, не издав ни звука, как ты пленила сердце, красную салфетку теребя. Неудержимость странного признания и неисправности заклинившей души я приходил, всегда без опоздания, чтоб трепет встреч почувствовать в груди. Неподчиненная, безвыходная слабость, когда его чернилом не остановить двоих я слыл беспамятством, где моя страстность потихоньку в ночи начинала скулить. Совершенного предела неуязвимость утопает и без хрусталя. Ты знаешь, сколько я искал, как неумело в чужих мне лицах отражение тебя.